Клинский приют «Территория добра». Сегодня гуляем вот с таким красавчиком. Мальчик молодой, не знаю возраста, ну, месяцев 6, может быть. Очень контактный, очень ласковый. Не знаю, первый раз или какой гуляет, но очень боится выходить из вольера, потому что, к сожалению, не хватает работников, чтобы не то что каждый день, а хотя бы раз в неделю погулять. Посмотрите, какой красивый друг ждет своего хозяина, уже облаивает чужих, будет хорошим охранником, очень контактный, умный, понимает, на поводке ходит. Так что ищите группы «Территория добра» или пишите мне в директ связь, я расскажу, как добраться и куда позвонить.